очень важно, чтобы наша страна показала прекрасную игру, оставила во Франции о себе хорошее впечатление. И очень бы хотелось, чтобы это впечатление было как можно дольше, вплоть до 10 июля, где будут выяснять уже две лучшие команды на европейском континенте. Ну, а нам хочется, чтобы наши болельщики получили массу удовольствия от игры нашей сборной. Здесь есть все условия, здесь прекрасная работа команды УЕФА, которая в столь сложное время показала слаженную работу и по безопасности, и по организации, и по всем остальным бытовым вопросам для всех сборных, для всех федераций. Ну, самое главное, что сегодня в сборной очень хорошее настроение, хорошее отношение друг с другом. Мы видели, что первые, кто пошли давать авторов, это как раз Степаненко и Ермоленко. Причем вместе к болельщикам на открытой тренировке. Тоже хороший знак, наверное, потому что они и в игре показывают сейчас очень сложную вместе игру. И чувствуется, что ребята друг другом дорожат, и то, что было раньше, это все осталось в истории. И это очень важно, потому что сегодня для нашей страны, для каждого из них решается история их пребывания на Евро-2016. И какие-либо клубные недоразумения остались в прошлом, в истории, а сегодня все их мысли и внутри коллектива это одна семья, одна команда. Видны и шутки, видны и такое. Разреженная обстановка очень хорошая. И это, это говорит о многом, потому что э, все это должно дать возможность как можно лучше выступить на чемпионате Европы. Ну, какие тоже Ну, самое главное задание это выйти из группы, конечно же, и потом шаг за шагом, степ by степ э, идти дальше и ставить дальше. Самые максимальные задачи, потому что какой бы болельщик или специалист не говорил о том, что мы, мы желаем нашей сборной самого лучшего выступления и максимальных целей, максимальных побед. Ну а первое очередное, это конечно выход из группы, чтобы идти э, дальше по турнирной по э, сетке и в том, чтобы э, и с, э, с каждым прохождением э, получать новые задачи и новых соперников.